Я хочу поздравить с Новым годом своих родных и близких, маму, тетю и сестру. Я поздравляю их с Новым годом и желаю всего самого лучшего. Я хочу поздравить свой родной город Десногорск с новым 2019 годом. Хочу пожелать всем людям здоровья, самое главное, удачи во всех начинаниях, счастья, семейного благополучия и любви. Конечно же, без любви никак. Любовь правит миром. Дорогие десногорцы, поздравляю вас с новым 2019 годом. Желаю вам всем благополучия, процветания, счастья, побольше радости, успехов. Дорогие десногорцы, поздравляю вас с наступающим новым 2019 годом. Чтобы у вас в 2019 году все получилось. Поздравляю всех с Новым годом. Желаю счастья, здоровья всем десногорцам в новом году. Ну что, дорогие десногорцы, от всего сердца поздравляем вас с наступающим 2019 годом. Счастья вам, здоровья, успехов. Молодым мамам, чтобы дети росли здоровые. Кто работает на станции, чтобы электроэнергии больше давали. А у пенсионеров, чтобы все в жизни было хорошо. А я такую хотел бы произнести речь. Я в этом городе живу 12 лет. Мы на Крайнем Севере жили. Приехал, свежим глазом смотрю, это лучший город на свете. Для таких, как я, для пенсионеров. Мне есть чем сравнить. У журналистов и у полицейских есть термин «замыленный взгляд». Люди живут в хорошей обстановке, они ценят этого. Здесь, в этом городе, жить комфортно и хорошо. И мне хотелось, чтобы и дальше так было. Поздравляю наш родной город Десногорск с Новым годом. Рождеством. Желаю, чтобы у всех сбывались все мечты, удачи и здоровья всем. Всех десногорцев поздравляю с наступающим Новым годом и это Рождеством. И пожелаю всем удачи, особенно здоровья, благ и мирного неба над нашей землей. Ну и всем здоровья, особенно здоровья. Всех с наступающим Новым годом. Всем здоровья, удачи, счастья, побольше денег. Вот. Но всего-всего самого наилучшего. Поздравляю вас с наступающим новым 2019 годом. Желаю вам всего самого хорошего, чтобы все ваши мечты и планы, которые вы загадали, сбылись. С боем курантов. Я поздравляю всех с Новым годом. Всю свою семью, всех десногорцев. Поздравляю всех с Новым годом, наших жителей города Десногорска, страну. Всем удачи, счастья, радости, веселья. Все, чтобы было все хорошо. Ну и поздравляю всех, весь город наш, с наступающим Новым годом. Всем жить хорошо, жить не тужить. Вот. Ну и всего самого хорошего. В новом году хочу пожелать всем десногорцам мира, здоровья, счастья. Конечно же, с огромной радостью хочу поздравить своих коллег и своих учеников. Всем счастья в новом году. Ну, конечно же, я желаю всем провести будущий год так же ярко, позитивно, чтобы он стал самым запоминающимся среди всех годов вообще за все время, что было. И, ну, пожелать счастья, чтобы у всех все было хорошо, чтобы прошел год без потерь, только все самое замечательное было. Поздравляю либо десногорцев, либо всю свою семью с Новым годом. Счастья всем, здоровья и светлого будущего. Либо это по-немецки любовь, если вы не в курсе. Всех десногорцев поздравляю с наступающим 2019 годом, год свиньи. Не зря же у нас у всех в свое время были копилочки с поросеночком, денежный год будет. Поздравляю с Новым годом мою маму, папу, бабушку и дедушку, чтобы у них в этом году было все только самое счастливое. Поздравляю всех россиян и в том числе жителей Десногорска с наступающим 2019 годом. Желаю счастья, добра и всего самого хорошего. Поздравляю всех десногорцев с Новым годом. Хочу передать привет своей маме, Михальченковой Олесе Юрьевне. Мамочка, с Новым годом! Я желаю тебе всего самого лучшего. Будь счастлива. Хочу поздравить всех с Новым годом, всех знакомых, близких, всех десногорцев. Хочу всем пожелать огромного здоровья. Его ни за какие деньги не купишь. Но остальное все, дай Бог наладится. Всего хорошего.
Всех поздравляю, конечно, с Новым годом. Всем желаю здоровья, всем желаю счастья, доброты. Ну и чтобы, конечно, не было войны. Поздравляю всех десногорцев, всех своих детей, мужа, родственников, сотрудников по работе. С Новым годом! Желаю всем счастья, здоровья, семейного благополучия. Ну, всех земных благ, как всегда, желают. Поздравляю 5 А класс с Новым годом. Поздравляю свою мамочку. Поздравляю всех жителей Десногорска и всю Россию с праздником, с Новым годом. Счастья им, здоровья всем, всего хорошего. Всех поздравляю с Новым годом.